Я хочу поговорить с тобой о деньгах. Все. Настя, 50 копеек у тебя в сумочке я не брал. Да не сами выпали. Я вообще-то не об этом. Ну, я вообще-то девушка. И мне нужны некоторые деньги, чтобы купить косметику, украшения. О, кстати, сейчас больше ценится природная красота. Виталик, в конце концов, я хочу купить красивое платье, выйти в люди. Настя, красивым платьем ты никого не удивишь. А без платья я тебя не выпущу. Виталик! Ой, все! Здравствуйте. Виталик, почему ты опять дома не ночевал? Ну, чуть я не ночевал, я ночевал. Просто я так поздно ложусь и рано встаю, что ты спишь. А что это за кольцо у тебя на руке? Так тысь, я уже тебе орел. Поэтому меня, как редкую птицу, орнитологи по осыпке ошибке... окольцевали, перепутали трошки. Виталик, мне кажется, ты какой-то легкомысленный. Тебе 33 года. Ты вообще собираешься обеспечивать семью? Я в твои годы уже имел свой бизнес и машину. Только не надо хвастаться. Виталик. Ой, всё. Оля! Привет. Я тоже рад тебя видеть. Был бы у меня хвост, я бы им сейчас тоже велел. Привет, Виталик. Ух ты, а что это тебе за кольцо? А, там же человек с прослушкой. Да. Я понимаю, ты все время на секретных заданиях. Но почему ты не получаешь зарплату? Это секрет! Задание же секретное. Да куда? Виталик, я тут себе присмотрела шубу. Ой, все. Всем, отмены, только одну надо. Коля, пока за старшу. Возьмите. Так, я у вас ничего покупать не буду. Мы на денег нема. Это бесплатно. Да ладно. Тебе пригодится. Спасибо. Пять остров сокровищ. Пу. Подождите. Это ж карта. крестиком обозначено место, где зарыты сокровища. Если я найду клад, Сейчас можно будет шикануть и угостить всех жен Морозинами. Класс. Не, ну я руками копать буду. Привет, Петрович. Дай лопату и тачку. Зачем тебе? А ты никому не разболтайся? Никому понятное дело, потому что я тебе не расскажу. Тогда не дам ни тачку, ни лопату. Ладно. Я иду искать клад. Виталик, все клады уже давно выкопали и перепрятали. Лопату не дам. Хорошо. Тогда, когда у тебя будет пожар в хорошей, я тебе помогать тусить не буду. А что он у меня вдруг загорит? не знаю, в жизни всякое буває. Ладно, бери. Калац. Пожар откладається. Спасибо, Петрович, споку. Івгеніна, я тут підсчитала свої заощадження. І що, ти думаєш, от куди сейчас лучше все вложити деньги? Ну, самое лучшее вложение сейчас в землю. А почему зараз сотка? Яка сотка? Тупо закупать, чтобы никто не знайшов. Так, здесь тут? Володючик, а ви куди? Все таке, куди? Туда. Так пляж платний. Чи це платний? Сонце одне на всі. Такі правила. Безпредел. Суй талька. Все по домам. То Та сьас. почти на вклад и пойду до дома. Все, пыля с нос. вроде тут. Сюда очень похожи на колод. О, надо скопать. Я извиняюсь, можно вас попросить отсюда? Что? Это наше место, и мы никуда не уйдем. Ладно, будем действовать, как обычно. Привет. Порядочные женатые мужчины не интересует. Мы же вам спинку кремом намазать. Только бачиш, батя жена такую спину надо тюбикаторы. Спасибо, не надо. Та мы уже давайте прогуляемся, да мы не дадим. И уже там, так сказать, вытряхнем пісок із плавок. Пойдем отсюда. Шли. What? Это другое дело. Так. Ой, Евгеньевна, вот mm. социальные сети – великая вещь, да? Сола. Создала группу «Кто хочет на поиски клада?». Взнос – 100 гривен. Пришло 40 человек. Ты что, знаешь, где клад? Ну, Евгеньевна. Якби я знала доклад, я брала би по 500 гривень. <клес> З <abonnés> mm -hmm. um, я ще не знайомився. Такий домитрує копатися можна. В якого кладу тут нема, Опять кідало. Подозвітні. Так получается клад в другой стороне. Пу. Так, все, все. клад точно тут прям чувствую. Молодой человек, что это вы делаете? Что это вы делаете, молодой человек? Я сейчас буду тут копать клад. То ну, все карта. О. Да не волнуйтесь, когда найду, поделюсь. Десять туалетов таких себе купит это ж пляжный туалет обозначен. Ну, понятное дело, это чтобы никто не догадался. Да нет тут никакого клада. Так, не надо мешать человеку становиться богатым. Класс! <свес> Оказалось, он не мог если тут сюда найде? <laughs> Ух, ты, зеленый. представляй, сколько там бабла. На всех зонах <laughs> Вау, супер! Это мне? Понятное <laughs> дело. Виталик, а что за ящик ты притащил? Так это не ящик, это клад. Из чего ты взял, что, что это клад? Потому что я его найду и выкопал. все, карта. Сейчас. А ну Виталик, ну в этом ящике максимум ржавые гвозди. Все <свистит> гвозди! <свистит> <свистит> Добрый вечер, наш хозяин. Мы выполним любое твое желание. <свистит> <свистит> Наконец-то появились тетки, сами нужно все сделать. И, и хорошо, что их двое. <свистит> я напоминаю, всех, кто-то женат. А я напоминаю, что кто-то трижды женат. Вот, как бы, Евгеньевна, я нашла клад, вот тогда бы я зажила, как людей. Клад. М -м -м. А по закону 75 нужно процентов отдать государству. Ну, ну добре, ну я бы эти 25 в банк положила. Минус комиссия. Добре, но на оставшиеся деньги я бы долларов купила. С нынешним курсом тебе еще доплатить придется. Короче, выгоднее клад закопать обратно. Вот уж. <звы> <звы> Виталик, а тебе какая больше нравится? Папа, ну, какая разница? Вы не <звы> Слушайте, а вы точно из сделать все, все, что я захочу? Выполним любое твое желание, наш хозяин. Мы захай у меня в комнате. Виталик, тебе 33 года. Какая уборка? Девушки согласны на всю. А, точно. Так. А ну станцю еротицький танц. Будет сделано. Я не поняла, а це що за музична шкатулка? Я не знаю. Це ж папа приніс. Я сейчас скажу, что у тебя три жены. О, сутка, В общем, мама, это принес я. Ну, а это волшебные девушки. Они могут делать все, что я им скажу. Они теперь вместо вас могут голодить, стирать, мыть позуду. вообще не нужны, да? Так. А ну быстро взяли цей сундук и отнесли туда, где его взяли. Ох, так, да. Ладно, тогда я отправлюсь вместе с ними, ясно? Так, а ну давайте, девочки, сыспать. Я занят. Итак, на переезде панду поездом сбила. Переезд мы нашли. Где панда? Где поезд? Может другой переезд? Будем искать. <реклама> <реклама> Фух. Виталик, ну как же ж так, а? Взрослый, женатый мужик и притащил близняшек домой. Ты головой подумал? Ну, откуда я знал, папа? Я же думал, там обычный клад. Золото, бриллианты, аламозы. А оказалось, сокровище по цене. Все уже, закопали обратно твое сокровище. Да. Ну ничего. Мы-то знаем, да мы закопали. Карта же ты Не, я ж тебе отдал. Когда? Я с тобой давал. Так я посмотрел и сразу тебе отдал. Ну ты руки. Ті, чотири. Кожен мужчина іщет собі дівчину, яка буде як закровище. Ну, віддавати 75% державу – це кидалово.